Не знаю, как вы, но я люблю подготовку к выходным иногда даже больше, чем сами выходные. Перед майскими у меня всегда один и тот же ритуал. Большая генеральная уборка. Не на скорость, а вот просто в удовольствие. Включить музыку, открыть окна и постепенно приводить дом в порядок. У нас с семьей есть классная традиция на праздники уезжать все вместе за город. Дача, шашлыки, прогулки, полный детокс от городской суеты. Но самый кайф – это возвращение домой. Когда ты заходишь, а там чисто, уютно, все на своих местах и такое ощущение, будто твой отдых еще продолжается.